вопросы. Сегодня у нас очередной монтаж. Объектом сегодняшним будет у нас Fairway дача. Мы уже не раз ее снимали. Дача 1, дача 2, то есть сварочной поверхностью, либо без. Здесь у нас вертикальный дымоход. Раз, 5, 6, 6,5 где-то метров. Вот сейчас сделали первую протопочку, буквально, может, минуты 3 прошло. Сейчас мы ее протопим. Дом еще строится, будет еще отделка здесь. Это вот первый этаж. Сейчас сниму небольшое видео на втором этаже, крышу. И посмотрим тоже, как она горит. Это второй этаж. Здесь будет еще чистовой пол. Конечно, штукатурка. Потолок. Труба еще, конечно, не успела нагреться. Так, ну вот здесь двухскатная крыша. Дымоход от конька на полметра, потому что выходит где-то примерно 60 сантиметров от конька. Поднимали выше конька на полметра примерно. Так что приходите на Лебедова 12Б, будем рады видеть вас.